Здравствуйте, меня зовут Алексей, я взял квартиру в ипотеку и очень доволен своими новыми потолками, которые я взял в рассрочку на 3 месяца. В компании нашел через интернет, называется «Мастерская потолков», позвонил по телефону 23 10 33. Ребята приехали, все сделали очень качественно и быстро, абсолютно без грязи. В общем, я очень доволен их работой, вот такие потолки получились. В общем, ребята большие молодцы, я очень доволен, повторюсь еще раз. Спасибо большое, ребят.